Сегодня у нас день белых каминов. Вот там стоит Stone Classic, это Boston, это Chester Lux, это Benelli, пока что без очага, и City настенный камин. Ну и тут еще белый камин. Белые камины на самом деле очень популярный цвет. Процентов 25, а может больше точно мы делаем в белом цвете. Это универсальный цвет. Если сомневаетесь в выборе цвета, берите белый, однозначно подойдет. Серый тоже, оттенки серого тоже универсальный цвет. У белого тоже бывает ярко-белый, бывает светло-бежевый, бывает немножко с серинкой. Если сомневаетесь, звоните, подскажем. Сегодня я хотел вам показать еще вот такой замечательный камин Chester Lux. Это у нас, как говорится, частый гость на канале. Камин-бар, или такая ТВ-тумба с камином. Значит, по бокам открывающиеся дверки, сверху еще открытая большая полочка. Вот у данного камина ширина 1,60 м, высота 95 сантиметров и глубина 45 сантиметров. Вот здесь у нас сейчас стоит очаг Firestar 25,5. Это очаг с эффектом живого пламени и дыма. Такой вариант мы еще вам не показывали. Это самая такая прогрессивная технология имитации пламени. Максимально реалистичная. Особенностью данного очага является такой вот немножко закругленный фасад. Да? Стекла здесь нету. Пламя абсолютно безопасно, его можно трогать руками. Интенсивность вот этого пламени регулируется. Можно побольше делать, можно поменьше. Обратите внимание, как красиво мерцают дровишки. Это у нас еще здесь очень много света. В потемках выглядит необыкновенно красиво. К данному очагу в комплекте идет вот такой вот пульт. Можно включать звук потрескивания дровишек. Есть несколько вариантов громкости. Это самый громкий. Можно сделать потише. С пультика также регулируется интенсивность вот этого вот огня. И можно включать обогрев. Поменьше, побольше. И камин будет дуть теплым воздухом. Внутренняя часть очага сделана из имитации кирпичной кладки. Такой вот терракотовый кирпичик, что придает еще больше реалистичности очагу. В нижней части имеется такая вот ручка. Она не для красоты. Ей можно открывать вот эту вот штуковину, чтобы в эту емкость заливать водичку. Помимо всего прочего, эти очаги являются прекрасными увлажнителями воздуха, что очень полезно, особенно зимой, когда воздух пересушен в помещениях. Ну а вот так данный камин выглядит с открытыми дверками. Внутри довольно много пространства. На нашем сайте, если вы наберете в строчке «Поиск товара» прям по-русски «Честер», там выйдет целая куча вариантов с разными размерами, с вот этой вот с открытой полочкой сверху, без полочки, с выдвижным ящиком сверху. То есть любой вариант. И цвет также мы делаем любой. Если сомневаетесь в выборе цвета, присылайте фотографии с вашей мебелью, либо привозите какие-то образцы к нам на производство. Дверки с доводчиками толкнули, закрывайте сама. И цвет мы вам подберем. Кому понравился, звоните, пишите, делайте заказ на сайте. Мы с вами созвонимся, все обсудим и сделаем вам нужный вариант.
Не забудьте подписаться на наш канал. Не забудьте поставить лайк, если камин понравился. Ждем ваших заказов.